Вітаю всіх, хто вирішив провести з нами наступну годину. Сонячного настрою, справжнього тепла і радості бажаю вам телепроект новий день. Сьогодні, як завжди, для вас актуальні теми та цікаві гості. І почнемо ми якраз з актуальної теми з цікавим гостем. Ми будемо говорити про політичну та військову ситуацію в нашій країні, що може бути актуальніше. У нас в гостях Сергій Васильєв, політичний експерт, член міжнародної федерації журналістів. Рада вітати вас у нашій студії. Мені дуже приємно. І одразу починаємо з болючої теми. На сході продовжуються обстріли. Маріуполь каже, що їх здають, а в Харкові підривають приміщення, яке належить волонтерам, які збирають якісь кошти, якісь речі для воїнів у зону АТО. Що це все означає, по-вашому? Куди ми рухаємось? Яка військова ситуація? Ну, це все окремі аспекти спільного процесу. Если в целом военная ситуация и военно-политический процесс развивается по одному из возможных сценариев, этот сценарий скорее негативный в данный момент, в данное время. Если по пунктам взрывы, которые происходят периодически в разных точках, прежде всего в областях, прилегающих к зоне проведения АТО, это проявление диверсионно-террористической активности, что всегда практикуется поблизости от очагов основных боевых действий. Ну, это скорее не террористическая, а диверсионная работа. Она носит характер таких отдельных акций, как правило, это взрывы. Вообще терроризм отличается тем серьезным, что он очень дешев в производстве. Террориста можно сегодня обучить и вчера, и завтра. Обучить в короткие сроки, очень быстро, на минимальной технической базе. Даже не выходя из, из ограниченных помещений. То есть э, достаточно обучить людей обращаться со взрывчаткой, э, правильно находить точки закладки, правильно осуществлять взрывы. И даже несложно научить любого технически грамотного более-менее человека изготовить взрывчатку. То есть сварить ее из э, материалов, которые легально продаются в любой стране, в любых торговых сетях. Скажите, на что это указывает, на что это направлено? Яку мету преследуют те люди, которые сейчас проводят именно такие акции? Ну это, скажем так, часть террористических, диверсионно-террористических групп, которые обязаны проводить такие акции, потому, потому что они получают средства, вооружение, материалы и, и средства финансовые в проведении. Э Такими акциями они отчитываются о проделанной работе, что средства потрачены не зря. А все же таки замовники таких акций? Какие замовники? Военное руководство со, со стороны противника. Вот мы сегодня даже, я себя ловлю на, слов, на слове, что сказать противник э, будет звучать странно, потому что у нас нет официально объявленной войны ни с кем есть антитеррористическая операция. Ну тогда в таком случае можно назовем их руководителями террористических группировок, которые руководят из своих центров вот такими террористическими группами. Благодаря тому, что спецслужбы Украины пережили переживая сейчас серьезное переформатирование, выражаясь так казенно, а попросту комплектуется кадрами по другому, для, для других, целей по другому принципу, ориентированы на другие задачи, выполняют свои прямые функции, бо, то есть бороться в том числе и с диверсионными террористическими группами, выявлять сети, выявлять тех, кто вербует террористов, те, кто готовит их, те, кто проводит акции, складирует, перевозит, транспортирует боеприпасы, вооружение, взрывчатые вещества ведется масштабная работа по всей стране, по всей Украине. Поэтому такие акции сегодня единичные, да? они массовые. То есть это, это прямая заслуга наших, прежде всего, службы, службы безопасности Украины. СБУ. Останним часом э, лунают поведомления, что що, что-то э, Ось у у Киева частенько таке с залізничним вокзалом. А, в Одессе були были такие выпадки, и угу. сейчас их стае больше. Что таким чином а, хотят сделать вороги? Ну прежде всего две, две основные цели. Первое, они проверяют степень готовности структур, как реагируют сегодня тело силовые министерства на такие виклики. Раз. Второе. Сегодня достаточно это простой и проверенный способ парализовать на время какую-то транспортную сеть или парализовать какое-то учреждение. Достаточно заминировать по телефону какое-нибудь правительственное здание, оно на ближайшие 2-3 часа прекратит свою работу, а то и больше. Правда? То есть это такой простой дешевый способ информационного терроризма. То есть в сегодняшней ситуации обязательно такие угрозы учитываются, обязательно проводится реакция на них. Это технология, которая как бы обкатана, она дополнительно проверяется. Кроме того, как я говорил, они должны все время предъявлять работу. Те, кто наняты как в составе террористических группировок, они должны предъявлять, показывать э, э, свою деятельность тем или иным образом. Они получают финансирование, а финансирование требует отчетности. Скажите, ситуация с Мариуполем. Что вы гадаете, какой возможный развиток подій? Потому что сейчас Ті люди, які в меншості, патріотично налаштовані, вони е, дуже переймаються цим, що місто здадуть, як вони виражаються. Е, що ви думаєте з цього привиду? Маріупольці <клес> сьогодні привітили свій міст ну, практично в місті крепость От це сторона, яка обнаружилася в українському народі, черта вміння об'єднатися. проявлять силу духа и твердость, и единение перед лицом опасности. Э -э таких э европейских в Европе сегодня практически не осталось народов, подобных украинскому, не осталось почти -э -э каких-то наций, национальностей, народностей, которые умеют э -э действовать так, в такой ситуации, как у нас. Украинцы оказались очень мужественным, храбрым народом. К, к удивлению некоторому вс всего мира, возможно, или всей Европы. Поэтому война в зонах прилегающих к зонам военных действий приобретает характер народной войны. Это факт, который сегодня становится убедительным. Мариуполь взять военным путем, захватить наземные военные операции будет стоить огромного количества, к сожалению, если это последует такая попытка, огромным кровопролитием, огромным числом жертв с обеих сторон. Без применения авиации, э, массированного системного применения боевой авиации, такая операция представляется сомнительной с, точки, с военной точки зрения. Mm -hmm. Даже при, для того, чтобы проведить наступление, нужен троекратный перевес сил, например. То есть, это думаю, сконцентрировать очень значительную ударную, ударную группировку. Ударная группировка, это, прежде всего, будет базироваться на танковых... Э, танковых прорывах и при, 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 непосредственно применение танковой и легкой и легкой бронетехники. То есть танки, БТРы, боевые машины пехоты и о, основные модели перечислил. Возможно, какие-нибудь новые сюрпризы. Появляют, появились в последнее время новые военно-транспортные единицы машины на базе грузовиков, которые производятся в ряде российских заводов. Собственно, украинских тоже, которые тоже нельзя сбрасывать со счетов. Но в любом случае, учитывая, там достаточно небольшой контингент сложился в воинских, те, кто имеет опыт боевых действий. Часть еще призванных или пришедших добровольцев – это офицеры и просто участники боевых действий различных военных конфликтов за рубежом еще со времен конца советского периода. Раз, второе, там немало людей, имеющих личный боевой опыт уже в зоне АТО. Поэтому операция по взятию Мариуполя не, не, не выглядит сегодня как решенный вопрос захвата какого-то центра, который осуществится автоматически. Нет. Сегодняшние бои в Донецке, например, показывают, показывают, что... или Донецкий аэропорт показывает, что подобные операции сегодня просто захлебываются. И захлебываются они в крови нападающих зачастую. Но. Современные технологии подготовки террористов, боевиков позволяют все время без особых проблем пополнять их ряды. Для подготовки боевика на поле боя достаточно пару месяцев подготовки, и можно вполне крепкого любого гражданского человека превратить в, общем -то, в довольно подготовленного рядового специалиста вот по такой работе. Второй вопрос идет отбор войны. Действительно, часть их погибает довольно быстро, так как они не являются военными, у них нет особой серьезной тактической подготовки, и не все из них успевают дожить до получения приличного боевого опыта. Ну, так за это время постоянно готовят следующих. Во всем мире эта система работает как конвейер. Страны, бедные, неразвитые страны, они основные поставщики сегодня э, желающих повоевать за деньги где угодно по всему миру. А как можно бороться с этой ситуацией в нашей стране? Без, воен... Без чисто военных методов жестких бороться не получится. Э, сразу же все уже знают, что помогает кто-то из-за рубежа только тем, кто сам хорошо воюет и дерется. Как только украинцы оказались, показали свою способность очень хорошо драться за свою страну, плюс с заведомо более сильным противником, Весь мир стал помогать Украине. Э, помощь это носит самый разнообразный характер от финансового до чисто военного. Объемы военной помощи пока не столь э, значительны, но, в, но еще, как говорится, не вечер. Э, евро, ближайшие к нам соседи, европейцы, э, больше абстрагируются и больше сами себя убеждают, что их это не очень касается. В этом плане очень показательное их поведение. Здесь один ведущий режиссер был, у нас была ретроспектива показа, фильм этого режиссера Шестов-Зануси, который сам пережил в раннем детстве войну в Европе, в Польше. И он сказал замечательные слова. И нам, пережившим войну, казалось, что европейцы теперь поумнеют и никогда не допустят подобного повторения после того, как, что завершилось в 1945 году. Но, к сожалению, теперь мы видим, что... Это не так, что никакого поумнения европейских сообществ в этом отношении не произошло. Повторяется примерно такая же линия поведения, такая же реакция целых целых народов, целых стран в отношении того, что происходит сейчас на территории Востока Украины. Они не желают. Они принято говорить, что страус прячет голову в песок. Это не так. Страус никогда не прячет голову в песок, на, на, наоборот, в случае опасности довольно неплохо дерется или очень быстро убегает. Европейские народы ведут себя в э, э, привычной, в общем-то, в ожидаемой манере, э, г, э, абстрагироваться от ситуации и не желать понимать и принимать, что она имеет к ним прямое будущее отношение. Но, правда, сейчас эта, ситуация в этом отношении меняется. Нових, нових 8 воєнних баз НАТО вдоль границ з бувшим СССР розворачивається від Балтики до Арменії. Это раз. Ну, пока что це реакція НАТО. Это не реакція Європейського сообщества. Чи мають право спеціалісти НАТО і взагалі ця організація допомагати нам? Ми у позаблоковому статусі. Ну, позаблоковий статус это не всегда на вечно. Это раз. потому что коренным образом изменилась военно-политическая ситуация. Во-вторых, НАТО создавалась как система коллективной безопасности, как военно-политический блок. Некоторые страны в НАТО участвуют только как политической части блока НАТО, не военно. Например, Франция точно так же была членом НАТО, но только в политическом смысле, не входя в военный блок. НАТО противостояло ли страны Варшавского договора в ответ на 49-м образована НАТО году, North Atlantic Treaty Organization, а Варшавский договор, страны Варшавского договора, образовались в 1955 году. Туда вошли страны социалистические, бывшие европейские страны, то есть Польша, Чехословакия, Болгария и Советский Союз. Это два военно-политических блока, которые десятки лет соперничали на всей мировой арене. Фактически военные конфликты и локальные войны в различных точках, которые не прекращались, шли. они шли на равных, с равным противостоянием между двумя этими, в общем-то, крупнейшими двумя военно-политическими гигантами в мире. Сегодня НАТО, а Варшавского блока нет. НАТО является организацией коллективной безопасности и военно-политическим блоком. НАТО избирает постепенно позицию с быть на стороне Украины в этом конфликте. Это организация военная, и гораздо лучше и четче мониторит ситуацию на восточных областях Украины. Поэтому то отдает себе отчет, что это прямое противостояние двух стран. Причем в роли агрессора выступает, к сожалению, большому, никем никогда не ожидавшийся наш великий северный сосед. Скажіть, як ви бачите розвиток військової і політичної ситуації найближчим часом? Ось зараз холоди, зима. Деякі схиляються до думки, що у цей період не буде таких масштабних військових дій, і якось це все перейде в холодну війну. Тавтологія – в холодну пору року, холодна війна, але все ж таки, як ви вважаєте, чи так буде? Думаю, що буде не так. Перерыв, перерывов больших длительных не предвидится. К сожалению, у высшего руководства привязывают это обычно к президенту России, Путину. Его советники вряд ли. Он сам по себе вообще-то не является ни военно-политическим стратегом, ни военным человеком, не имеет личного военного опыта службы нигде. Опыт спецслужбистки КГБ и опыт военной – это две очень большие разницы. Это как контора КГБ и войска КГБ. То есть разница как между ордером на квартиру и ордером на арест. Созвучие есть, но звучание, но смысл принципиально разный. Вот. Но у него есть наверняка его, те, кто решает вопросы, осуществлять непосредственно руководственные операции. Скорее всего, это не сам министр обороны Шойгу, который тоже никогда нигде не служил в вооруженных силах, но стал маршалом э, вдруг. А, и зато был хорошим толковым руководителем Министерства чрезвычайных ситуаций. А, Решая другие люди с генеральскими и маршалскими звездами, а, и, поэтому от их решений будет зависеть непосредственно все многие аспекты проведения военных операций. То есть э, на данный момент это, э, она носит агрессивный характер, то есть внешнего вторжения. Предвидеть, не предвижу, что это будут значительные перерывы зимой. Просто это утяжелит быт существования и вообще условия боевой службы и условия нахождения всех наших вояков, говоря по-украински. То есть это и нацгвардейцы, и добровольцы, и регулярные части украинской армии. Это да, зимой сложнее, хуже и труднее воевать, чем теплую пару года. К большому сожалению, Обеспечение, по судя по всем отчетам и материалам, обеспечение крайне плохое, поставлено. Война, любая война это всегда большой бардак. И если в обычном, обычной транспортно-технической операции, любого крупного какого-то мероприятия территориального, всегда есть элементы нестыковок, э, нисхождения не и беспорядков частичных, по нашей традиции, то в войне это вдвойне проявляется сильнее. И если это следствие еще и злоупотреблений, которых периодически сейчас начали открыто говорить высшие руководители, в том числе и президент, со стороны высших военных чинов ряда, вот, то вполне может это добавить сильного негатива. Вообще ситуация в этом плане скорее негативная. Война не прекратится в зимнее время, она не станет холодной, она носит характер боестолкновений, которые, увы... Носить характер повністю гарячий гарячій реальної війни. Скажіть, чи е, ви передбачаєте якесь розширення зони військових дій е, у цей період, зимовий? Може весною? Е, чи будуть вони на більшій площі проводитись? Ну почому населеність ударних групіровок на Маріупо на направлення на Маріуполя та на створення коридорів по острову України. А як ви вважаєте, все ж таки, якщо е, з Маріуполем е, вдасться бойовикам щось зробити, чи є загроза у Одеси, Херсона, Миколаєва? Е, як ви бачите цю ситуацію? Да. На даний момент зберігається, э, в серйозній степені сохраняється характер воєнної угрози. То есть военной внешней инвазии, внешнего военного вторжения. На мой взгляд, представляется, но, но такая операция, она колоссальная по своим масштабам. Она требует привлечения колоссальных сил для того, чтобы осуществить военно-морскую десантно-высадочную операцию, например. Или авиационную, авиадесантную высочную операцию, или, скорее всего, и то, и другое. А, то есть это уже полноценная война? Да, практически так. полноценная война начинается с системного применения боевой авиации. В этом плане авиация, по крайней мере, до последнего периода системно применялась на, на Восточном фронте. Но надо отдавать, надо отдавать себе отчет. Авиационный потенциал в Украине унич... огромный, колоссальный, как и весь военный потенциал на момент 1991 года, он был самым крупным в Европе. вообще-то. Да еще плюс ракетный ядерный потенциал, который был третьим в мире по состоянию, по состоянию на 1991 год. Вот этот потенциал весь подвергался системному уничтожению, распродаже, раскраданию. Все виды злоупотреблений вокруг всей государственной военной собственности просто не вписываются ни в какие понятия здравого смысла. По идее, любое серьезное руководство сегодняшнего периода могло бы основательно приняться за поправить положение, финансовое положение страны путем возвращения части хотя бы награбленных, вывезенных, раскраденных средств. Заговори, Нет, э, авиационный потенциал Украины крайне незначителен по сравнению с потенциалом России. Но и там тоже, тоже все не так сладко. Там тоже десятки лет лихолетия э, сказались во многом и на многом. И, то, и масштабы воровства, грубо говоря, в военной сфере, там ничуть не уступали украинской, если не превышали его. Но а, при, этом а там, там сохранился, да, но при этом за три президентства Путина более-менее частично восстановлено. Потенциал частично восстановлен, частично модернизирован, но опять же не в таких объемах, что можно было рапортовать о громких каких-то там прорывных моментах. Подобного в Советском, потому что в советское время происходило каждые пять лет какой-то скачок вперед во всех, во всех отраслях науки и техники в том числе и военная советская все вся военная техника сегодня российская это базовая советская военная техника никаких принципиально новых абсолютно новейших разработок за исключением единичных образцов там истребителя Т-50 перехватчика нет не было и пока и не особо предвидится заявления каких-то совершенно сумасшедших новых принципиально принципиально новых видов вооружения не создано за это время наоборот шла эксплуатация Частично последние 10 лет модернизация прежних систем. Но появились некоторые ракетные комплексы, которые начинали разрабатываться, опять же, еще в конце советского периода и заглохли в 90-х годах. Вот. Как появились сейчас угрожающие, всерьез угрожающие всей Украине, территории половины Украины, это комплексы «Искандар». У них дальность превышает, чуть-чуть превышает 500 километров, дальность действия, они накрывают половину территории Украины легко. До Одеси ну, трохи не достають. Можемо, скажем так, але іменно трохи. Дякую вам за експертну оцінку. І останнє питання. Як вся ця ситуація військово-політична зараз може відобразитись на економіці. Крайне негативно відображається на економіці в ситуація. Но самая угрожающая тенденция экономики и вообще всему, всей государственности Украины – это масштабы воровства, хищений и коррупции. Целый ряд деятелей на различных постах государственных проявляет признаки активной деятельности на почве государственной коррупции, то есть похищения колоссальных средств. Причем они понимают все, что они все ненадолго, что они все будут смещены довольно скоро. Чи поэтому можно они, якось поэтому главная угроза государственности и экономики Украины это масштабы коррупции и воровства, прежде всего очень многих э, тех, кто сегодня проник на государственные посты или до сих пор там находится. Они воруют не так, как при Януковиче, а гораздо больше, потому что они понимают, что у них счет не на годы, как при Януковиче, а на недели и дни. Это главный фактор угрозы. Э, то, что война потребует ресурсов, это правильно. И пока большой позитив в том, что международное сообщество, понимая это, в финансовом отношении просто осчастливливает Украину. То есть такое количество кредитов, как сегодня сваливается каждый день, никогда ни одно государство бывшего СССР не получало. В этом плане финансовая подпитка налицо. Второй момент, насколько смогут, сможет высшие руководители сладиться этой коррупционной машиной, которая сегодня перешла от прежнего преступного режима, преступного государства, Януковичские кланы, и, и и же с ними превратили украинское государство в корпорацию преступных организаций, которая действовала преступными методами преступных целях. И значительная часть этих людей как бы не, не в местах отдаленных, а чувствуют себя нормально. Более того, их активы во многом сохранены у многих. Іх средства, активи, підприємства також, ще не отобрані, не, не націоналізовані. От ватом головна образа всієї економіки України і тоже. скажіть, що можна сказати нашим телеглядачам, щоб якось все ж таки підняти їх дух, що вони можуть зробити, до чого варто готуватись, як вони повинні себе вести, щоб Змінімізувати ці е, наслідки такої такої кризової ситуації як краще людям вести себе в цей час в економічному плані, в політичному? Ну присходить е, сьогодні в ряді областей і України об'єднання людей в по прежде всего на старих принципах общності національно-культурних признаків. Все нации и народы складываются на обществе национальных культур и национальных психологий. Точно так же в такой ситуации идет сплочение. Сильные народы сплачиваются и превращаются в единую нацию, в единый народ. Было бы очень позитивно, если бы этот процесс активизировался. А военность, фактически военная или террористическая, можно называть официально террористическая, по сути, военная ситуация на части страны на восточных рубежах, это мощный фактор который объединяет нацию и народ в единую и восточную, и западную, и северную, и южную. И в этом позитив. Это раз, происходит поумнение всего народа, поумнение одновременно с объединением. И появляется прямая серьезная надежда образования институтов гражданского общества, которые смогут минимизировать страшно негативные тенденции деятельности коррупционных составляющих государства наследованных от прежнего политического режима. Пока что будем говорить так. Поэтому и в этом позитив. Народ превращается, народ крепнет, народ умнеет. А украинцы вообще, у меня большой приличный по жизни международный опыт, в год ответственно заявить, что украинцы один из самых умных и креативных в мире народов из славянско, славянского этнической группы. Это на сегодня факт, который признают все больше и больше и больше других деятелей общественных и государственных в мире, и для нас самих это не секрет. Но украинские женщины показали себя вообще совершенно фантастически в этой ситуации. Они, они сегодня опора и надежда на возрождение сил и на надежда на будущее. Това українського народу і будучи українського государства исходит именно от украинских українських женщин в першу очередь. Дякую вам дуже за такий комплімент всім українським жінкам. Я гадаю, зараз всі відчули свою відповідальність за майбутнє України. Дякую вам. Я нагадаю, в нас був Сергій Васильів, політичний експерт, mm -hmm. член міжнародної федерації журналістів. Дякую вам. А ми продовжуємо нашу програму.